Что Серега делает? Записывай кого? Зачем? Все, Михаил, я все заказываю, все подготавливаю, будем вас ждать. Кого записывает? Все. Вот клиент. Конечно, Михаил, раз мы сегодня с вами договорились о скидке, сегодня сделаем эксклюзивно для вас скидку. Раз ему обещали, мы свое Зачем слово он держим. скидки дарит? Зачем он скидки дарит? Привлекает новых клиентов. Зачем ты скидки даришь? Надо было два. Или мы ничего не заработаем, или мы заработаем немножко. Поэтому мы заработаем немножко. Лайк. Сначала. Йоу. Лайк давай. Это лучшая работа в мире. Лучшая работа в мире. Лучшая работа в мире.